Наш голод направили тетушку слякоть. Всю осень елели несчастным проплакать. И так уж неделю старается, то хнычет, то уже купается. До нитки промокла у слякоти платье, решила свой дом эту плаксу позвать. И так, к удивлению, решилась. На кухне моей обсушилась. Мы пили с вареньем ромашковый чай. Прощай, непогода, и дождик прощай. Обсохли на улице лужицы. Неплохо и с плаксами дружится.